И снова всем привет, с вами Литорн. Мы продолжаем прохождение игры Pillars of Eternity 2 Deadfire. Как вы помните, ребят, в прошлой серии мы с вами фактически закончили исследование локации Причал Королевы. Единственное, что мы остановились в таверне и получили там новое задание. Вот. Сейчас будем его выполнять. Мне кажется, что оно довольно-таки будет интересным. Во-первых, потому что он находится в разделе задания, а не в разделе задачи. Соответственно, оно, наверное, подразумевает более длинную продолжительность, да, чем задачи. Вообще, задачи, кстати, тоже довольно интересная штука. Новинка, да, в первой части такого не было, насколько я помню. То есть такие короткие квесты, которые в то же время успевают рассказывать какую-то историю, либо же даже давать другие квесты, вот как было с предыдущим заданием, когда была дуэль. Это довольно интересный опыт. Вообще радует, что разработчики игр, они идут как бы вперед, не останавливаются, да, то есть они могли сделать, в принципе, там как тот же Baldur's Gate, в принципе, первый Baldur's Gate от второго сильно не отличался, но в то время и пользователь, да, игрок, он не был особо, как бы, требовательным, вот. Там все бралось сюжетом, да. Здесь вот разработчики используют какие-то новые механики, вот механику моря, да, и так далее. Это очень интересно. Ну что ж, поехали. Так. Сложность замка 8. Энолис. На подушках лежит молодая женщина, держа мундштук кальяна. Ее глаза закрыты, она негромко поет мягким приятным голосом. Когда вы подходите, она не шевелится, только медленно открывает глаза и одаривает вас ленивой улыбкой. Подойди, положи голову мне на грудь, и я прочитаю тебе строки моей любимой поэтессы Шилвы. Кан ищет эльфов. Расскажи о себе. Бессмысленно пытаться описать кого-то парой слов. А как же мечты, желания, вкусы и чувства? Но мне все равно приятно твое любопытство. Я актриса, училась этому с детства. Сложно в это поверить, да? В уголках ее губ появляется игривая улыбка. В ее мечтательном голосе сквозит меланхолия. Моя труппа была мне как семья. Мы путешествовали по всей Эйдирской империи, читая классическую литературу благодарным слушателям. Интересная должна быть жизнь. Это хорошая работа, если есть благодарные слушатели с полными кошельками. Она грустно улыбается вам и отводит взгляд. Я здесь нашла лучшее применение своим талантам. Своим голосом я трогаю сердца. Не могу отказаться от такого. Хочешь послушать стихи? Кан ищет эльфа по имени Освальд. Знаешь такого? Говорю тебе, я понятия не имею, о ком ты говоришь. Теперь уходи. Она указывает на дверь. А если он в опасности, неужели ты не беспокоишься о нем? Даже если бы я знала кого-то по имени Освальд, и даже если бы он был в опасности, я все равно не стала бы вмешиваться в это дело. Я могу еще что-нибудь для тебя сделать? Это будет нашей тайной, никто не должен знать об этом разговоре. Нет, мои клиенты ценят конфиденциальность. Я не стану предавать их доверие только потому, что ты меня об этом просишь. Она бросает нервный взгляд на свой шкаф и хмурится. Подкупить. Может, 250 медиков освежат твою память? Да как ты смеешь? Она сжимает кулаки и бросает на вас пылающий негодованием взгляд. Прощу прощения, я хотел сказать 500 медиков. Энолис, вытянув шею, заглядывает вам за спину, потом хватает монеты и торопливо прячет их в поясную сумочку. Освальд часто бывал у меня в последнее время. Он сентиментальный старик и всегда рад послушать о нашей родине, о Эйдире. Я часто читала ему поэмы в оригинале, на древнем эйдирском. Ее взгляд направлен вдаль, по лицу блуждает легкая улыбка. Но в последнее время он стал очень подозрительным. Все бормотал какую-то чушь, будто тени его преследуют. Меня это пугало, если честно. Пару дней назад он пришел ко мне весь на нервах.
и сунул в руки свой дневник. Сказал, что вернется за ним, но с тех пор о нем ни слуху, ни духу. Слушай, может, дневник поможет найти его? Вот, возьми этот ключ. Дневник в моем шкафу. Ага, ну то есть понятно. Получается, это задание можно было, либо вскрыв шкаф, да, она поглядывала на него, помните, был такой намек. Но как бы у нас нет возможности вскрывать шкафы на 8 единиц. Так. Мужская одежда, дневник Освальда. Давайте почитаем его. Ага, мы не можем. А, нет, можем. Голландак. Сегодня днем я шел по улицам Никитаки и едва не подпрыгивал от переполнявшей меня энергии. Не знаю, что послужило причиной такого душевного подъема. Быть может, чудесная погода, стоящая на архипелаге, а может быть то, как далеко я от Дирвуда и этой проклятой таверны, гуся и лисы. В любом случае, я благодарен. Хвала Хайли и девчонки нигде не видно. Если боги были милостивы, быть может, я все-таки выскользнул из ее сетей. Меквинсдак. Здесь странные тени, они словно бы движутся сами по себе. Могу поклясться, когда сегодня утром я шел от причала королевы на возвышенность Перики, одна тень повернулась, чтобы взглянуть на меня, потом другая. Я побежал со всех ног, и, насколько могу судить, никто за мной не гнался. У меня много врагов, что, впрочем, неудивительно для ловкача и плута, но никто из них не стал бы искать меня здесь. Должно быть, никаких теней не было, воображение сыграло со мной злую шутку. Но все же я обеспокоен. Следующая запись сделана трясущейся рукой, явно в спешке. Ритлинсдак. Когда вечером я отправлялся спать, то услышал тихий шепот под окном. Хвала Хайли, я всегда оставляю его приоткрытым ради свежего воздуха, и сейчас это пришлось как никогда кстати. Однако, когда я зашел посмотреть, в чем дело, никого уже не было. И все же я знаю, что слышал голоса. Я знаю, что стар, быть может даже мнителен, но я не безумец. Нужно как можно скорее покинуть это место, да хранят меня боги. На следующей странице дневника, последний, темно-красными чернилами начертана сломанная корона, символ Ваидики. Так, у нас появилось что-то, какое-то новое утраченное доверие. Так, и все, да? Если верить дневнику Освальда, эльфа кто-то преследовал. Странно, но последней записью является зарисовка сломанной короны Ваидики. Возможно, это что-то скажет Кан. Но, кстати, смотрите, то есть до того момента, как я прочитал дневник, да, все было немножко по-другому. Рабиуна. Если хочешь поговорить со мной, то делай это у меня. Кто такой Эмир, интересно? Что-то нравится? Танцор приветствует вас жеманной, наигранной улыбкой. Для эльфа он слишком низкорослый, но восполняет этот изъян своей грацией. Продолговатое лицо и темные глаза создают мрачную ауру, но яркий румянец его щек разгоняет тьму. Алот, вот уж где не ожидал тебя встретить. Неужели твои интересы настолько изменились с тех дней, что мы проводили в Брагганхилл? Лицо Эмира озаряет улыбка. Он автоматически приглаживает выбившиеся прядки своих волос. Нет, я все еще увлекаюсь головоломками и избегаю личных вопросов. Кстати, а что ты здесь делаешь? Он смотрит в сторону, словно избегая пристального взгляда Эмира. Могу задать тебе тот же вопрос. Он весело смеется, прикрывая рот рукой. Я взял судьбу в свои руки и повстречал удивительных людей и научился ценить деньги. Всяко лучше, чем тяжеленные древние книги и неудобные рясы. Он критически разглядывает наряд Алота и явно собирается сказать что-то еще, но передумывает. Промолчать. Душевная встреча, Алот, но мне пора возвращаться. Береги себя. Кончики его ушей становятся пунцовыми, когда он тепло улыбается Алоту. Здорово было повидаться. Он спохватывается и испуганно смотрит по сторонам. Душевное слишком громко сказано, но встретиться было приятно. В этом я с тобой согласен. Он печально смотрит на вас. Теперь я понимаю, чем мог так смущать беднягу в академии. Не просто было заставить парня прикоснуться к коже, если это были не переплеты учебников, ворчит Изельмир. Эмир, так. Расскажи о себе. Полагаю, он накидывает вас критическим взглядом. Я рос в Вадирской империи и в юности мечтал стать рыцарем-магом. После несчастного случая в академии я отправился в странствие, пока не осел в Никитаке.
Что за происшествие? Мои учебники набедокурили так, что потом нескольких пришлось хоронить. Взгляд скользит по полу, креслам, столам, только бы не встречаться с вашим. Затем ваш собеседник пожимает плечами, будто более ничего объяснять и не требуется. Что спросить о другом? Сколько это будет стоить? Ладно, до встречи. Так, до гейш, ребята, мы с вами пока еще не опустились. Так. Я вот что-то не помню, где Кан стояла. По-моему, на первом этаже. А, ну да, на первом этаже слева. Ты уже знаешь, где может прятаться этот старый козел? Вот его дневник. Кан листает дневник Освальда, потом останавливается и пораженно смотрит на вас. На последней странице кто-то нацарапал в спешке знак Ваидики, сломанную корону. Кан бормочет что-то про себя, проводит по знаку пальцем и хмурится. Ох, Освальд, во что ты вляпался? Перейти дорогу последователям Ваидики? Старый дурень. Она грустно качает головой и захлопывает дневник. Куда они могли его забрать? Она прикусывает нижнюю губу кривыми зубами и что-то негромко бормочет. Вам пришлось половину архипелага обойти, пока до Никитаки добрались. Ты ничего необычного не заметила? Вообще-то нет. Если честно, большую часть пути из бухты непокорности я провела, перегнувшись через перила и угощая Ондру содержимым своего желудка. Ненавижу корабли. Вот бы найти капитана, который перевез нас на архипелаг. Уж он бы точно сказал. Стоп! Она моргает, явно что-то вспомнив. Когда наш корабль подошел к Никитаке, боцманша рассказал мне о странном храме на каком-то острове в канале Каратапу. Это к юго-западу от города. Но расспросить поподробнее ее не удалось, она испугалась и замолчала. Так, значит, Никитака о странном храме на острове в канале Каратапу. Странный храм — это ко мне. Загляни туда и не забудь потом рассказать мне. Она помещает нужную точку на карте изящной завитушкой. Если повезет, найдешь старого козла целиком, и наши с тобой кошельки станут намного тяжелее. Ну что, ребят, я думаю, что, наверное, сначала сделаем это задание. Как вы думаете, неплохая идея? Только, наверное, перед этим поспим. Отлично. Значит, к юго-западу от города. Там где-то должен быть странный храм. Ну ладно, поехали на корабль. Ты смотришь на дело с мрачной стороны, дружище. Считаешь ее чем-то вроде паразита в своей башке. Пустил в ход навыки Сайфера, да? У вас одна душа на двоих, вы похожи, и Зельмир воплощает твою женственную суть. Или скорее, ты ее. И мы оба способны оторвать тебе твой любопытный нос. Это у нас Алот с Серафеном поговорили. Так. А, подождите, корабль-то у нас наш вот здесь.
Там канализация была. О, ребята, я чувствую, нам здесь с вами в этом городе надолго мы здесь с вами останемся. Вот. И причем надолго не в плане основной сюжетной линии, конечно же. Так, снабжение. Нам кто-то еще нужен? Я вот не помню. Из основной команды все. Ну, значит, пока так. Так, смотрите, возвышенность Перики, Глот, Колотун, СС9, священные ступени. Нигде еще не были. Вот, но сейчас мы поплывем искать храм. Так, давайте посмотрим на известные места. Святилище, скрепляющей клятвы. Вот сюда, по-моему, нам и нужно. Юго-запад. Пролив там. Вроде бы оно. Низкий боевой дух. Очень низкий боевой дух может привести к бунту на корабле. Угощайте их дорогими блюдами, топите вражеские корабли и делитесь с ними захваченными богатствами. Так, вообще, давайте посмотрим, как у нас там на корабле дела. Действительно, можно Эля поставить, Грога поставить и фрукты. Так вот, 40. Так, давайте посмотрим, все ли правильно. Да, Каратапу. Канал Каратапу. Старое поле боя. Вы находите поле боя. Ну, короче говоря, находите несколько свитков. Свиток сковывающей паутины. Все, больше здесь делать нечего, я так понимаю. Хотя, вроде пройти еще куда-то можно. Но не особо далеко. Проведя несколько часов в скитаниях по пустыне, вы наконец натыкаетесь на оазис, расположенный у подножия огромной пирамиды. Поискав взглядом вход, вы замечаете его на самом верху очень длинной лестницы. Подняться на пирамиду. Подъем нелегок, но вас это не останавливает. Наконец, вымокнув от пота, вы погружаетесь в благодарную тень помещения на вершине пирамиды. Так, да, это тот храм, все правильно. По-настоящему теплый прием, капитан, как вон та штука, висящая на Ликенгате. Так, вот
утраченное доверие. Судя по зажженным алтарным свечам входа в пирамиду, там кто-то совсем недавно побывал. Кажется, будто эта статуя следит за вашими передвижениями. Священное благовоние. Плюс 2 история, плюс 2 проницательность, метафизика, религия. Не знаю, зачем я это забрал, потому что это неправильно. Так, а кстати, а с чем у нас там из оружия лот? Надо посмотреть сейчас. Надеюсь, он не маг ближнего боя. Не маг, находящийся в ближнем бою. Скипетр. Так, давайте-ка ему дадим палочку волшебную. Вместо скипетра и рапиры. Вот так вот. Радиус 8 метров плюс переход. Хотя нет, он дальний все-таки бой. Так, ну что, будем красться. Статуя, украшающая это небольшое святилище, отполирована до блеска. Дверь намертво заклинила. Так, это можно заюзать, скорее всего. Или нет? Да, можно заюзать. Так, а вот здесь что-то есть, ребята. И это что-то мне не нравится. Дух какой-то. Слышишь? Шепоты в темноте, шепоты из могилы. Внизу опасно, капитан. Надо быть настороже. Перед вами возникает прозрачное лицо Орлана. Когда вы приближаетесь, оно начинает мерцать. На вас накатывает волна замешательства. Потянуться к душе. Ваш разум тянется к растерянной душе, но неожиданно вы ощущаете присутствие других духов. Вы чувствуете, что их гнев направлен не только на мерцающую душу, но и на вас за непрошенное вторжение. Перед вами мелькает череда жутких сцен, жестокие убийства, невыносимые пытки. Эти извращенные души заново переживают воспоминания о своих страшных грехах, и вас оглушает их злобный шепот. Эти духи радуются, ощущая ужас своих жертв. Яркая душа наконец-то приходит в себя. Ваше присутствие ободряет ее, и она начинает ровно светиться лазурью. Шепчущие души отступают в тень. Ваш разум чист. Вы тянетесь всеми чувствами к яркой душе, и она, в свою очередь, тоже тянется к вам. Мир отступает. Вы резко просыпаетесь и понимаете, что не можете вдохнуть. Кто-то зажимает вам рот ладонью так сильно, что вы чувствуете вкус покрывающего ее пота. Вас поднимают с постели. 2, нет, 3 черных силуэта. Неизвестные тащат вас вниз по лестнице и выбрасывают на улицу. Дух. Вы с трудом поднимаетесь на ноги, но вас рывком возвращают на землю. В ваши запястья врезаются жестокие веревки. «Убийца!» — кричат с одной стороны. «Предательница!» — бросают с другой. Ваши соседи, разинув рот, наблюдают за происходящим из окон своих домов. Ни один не решается помочь. Вы зовете каждого по имени, но они отворачиваются. Кто-то или что-то ударяет вас по затылку, и вы погружаетесь во тьму. Когда вы приходите в себя, то сразу ощущаете боль. Вы стоите на коленях на холодном полу из песчаника. Вы никого не предавали, никого не убивали. В панике вы молите о пощаде, и каждый крик обостряет недоумение и боль. Прямо на вас, сквозь прорези, в бесстрастной маске глядят жестокие, черствые глаза. Вы не находите в них ни капли сочувствия. Вы пытаетесь подобрать слова, но они теряются в ритмичной пульсации вашего мозга. Невозможно. Все это невозможно.
Человек в маске требует правосудия. Вы слышите свист меча и ощущаете прямо на горле обжигающий укус стали. На вас накатывает забвение. Неожиданно вы понимаете, что снова находитесь в руинах. Растерянный дух обращает к вам свою бессловесную мольбу. Его мерцание кажется каким-то детским. Зоти, если ты увидел достаточно, Хранитель, я хотела бы исполнить свой долг и срезать эту душу. Ты разрешишь мне это сделать? Зоти воодушевленно поднимает фонарь. Свет ложится на ее лицо зловещей полосой. Да. Жутким грохотом фонарь вспыхивает каким-то инопланетным светом и душу затягивает внутрь. Зоти вся сотрясается, перегнувшись вперед, и стонет. На ее висках выступают капли пота. Завистливый шепот возвращается, теперь он звучит еще злокозненнее. Вина осужденных подавляет вас. Этот неземной холод пробирает вас до костей и превращает в ледышки сам костный мозг. Вокруг вас в темноте танцуют какие-то искаженные тени. Опа. Ренгримовое зелье мерзкого обличия. Жидкость бутылочки бурлит и пенится сама по себе. У того, кто выпьет этот эликсир, искажается, меняется лицо, превращается в кошмарную маску гниющей плоти, в которой копошатся насекомые и прочие отвратительные твари. Враги поблизости испытывают ужас и недомогание. Так, ну хорошо. С частью разобрались. Теперь у нас остались дверки сюда. Но я так понимаю, что то вообще никакого отношения не имеет к текущим проблемам. Так, там дверь заклинила. И там нажать вроде бы нечего. Ну ладно, еще вниз тогда. Так. Меч, кольчужный доспех Капеллина. И окровавленная записка. Опасные создания поселились в этом священном месте. Если Ваидика желает, чтобы они оставались здесь, то мы не вправе их тревожить. Прошу не забывать, что мы здесь не для грабежей. Тот, кого поймают за воровством, будет предан суду душительницы. Пусть смерть Кадвины станет для всех примером. Инквизитор Ледвин. Так, я нашел Капеллину, и, наверное, я на главного персонажа сейчас одену. Хотя это Эдер. Не знаю зачем, по-моему, шлем здесь никакой смысловой нагрузки не несет. Так, еще одна дверка здесь. Хорошо. И кровь, смотрите, куча крови просто.
С освещением, конечно, ребята поработали очень хорошо. Так, в этом углу ничего нет? Точно? Ну ладно. Пещерный паук. Подождем немножко. Вот так. Так, колодцы. Давай, колод, ты долбанешь так, чтобы мало не показалось. Сюда. Отлично. Так, теперь катящееся пламя. А, так тут, в принципе, уже убивать-то некого. Все получается. Надо нору червя, наверное, разрушить, она будет отсюда выбираться. И вторую тоже. Все. Еще одна нора червя. БЛЦ больше щит и нагрудник. Скипетр, мантия. Так, ну это был явно какой-то маг. Жемчужинки. Так. Вы ощущаете слабый ветерок, прорывающийся через трещину в камнях наверху. Бесхозная кошка. Питер. Так. Питер, урон 15 от атаки, урон по области. Дает воздействие животного на отряд. Так, а у нас животное только одно может быть, да, пока? Понимаю. Больше вроде никто не умеет. Так, а этот у нас дает восприятие плюс 1. Так, здесь мы все обыскали. Я просто что-то не помню. Подождите, а кто это нас заметил только что? Ну, здесь вроде бы все. Ну вот только дверка есть. Я так понимаю, что она ведет в ту же комнату, в которую
Белая вторая дверка. Ну, наверное, можно было обойти. А нет. Такие, судя по всему. Сейчас посмотрим, конечно. О, тут грибочки. Ребята, ладно, давайте пока вернемся. Давайте попробуем зайти с этой стороны. Посмотрим, куда это нас ведет. Ага, это спуск вниз. Это получается таки отдельное место. Вот еще, смотрите. Интересно. Этот участок стены значительно ослаб под гнетом времени. Вы чувствуете легкий сквозняк, проходящий через трещины. Вероятно, этим камням вполне хватит небольшого усилия. Использовать лом. Стоит вам немножко нажать на конец лома, как стена начинает дрожать. Если вы не остановитесь, она рухнет прямо на вас. Отпрыгнуть вы не успеете. Сложить лом. Вы отходите от стены. Пробить стену. Получает травму. Ну, пускай будет Алоц. Понятно, тоже получает травму. Ладно. Падает прямо на вас. У меня две травмы у главного персонажа. Но это не страшно. Зелье. Защита от стихий, перит и 125 серебряных монеток. Так. Хорошо. Значит, получается, здесь есть отдельно грибы. Сюда мы пройти не сможем никак, получается, да? Обойти никак, ничего. Вот. Только возвращаться. Ну ладно, пойдем к грибам тогда. Конечно, с двумя травмами лучше, наверное, не идти воевать, не знаю. Так. По-моему, нужно бить споровиков. Споровиков, точнее. Двоих я не зацеплю, да? Двоих не зацеплю. Ладно. Так. А, выведение, оно, да, оно не дает возможности. Я вспомнил. Все. Отлично. Так, боевой топор хорошего качества. Одноручный боевой топор. Так. Не помню, кто у нас владеет топорами. Сейчас посмотрим. Судя по всему, это то, ради чего мы сюда пришли.
Так. Боевой топор, кстати. Отлично. Ну, правда, у нас здесь тоже хороший меч. Меч гладиатора. Но, в принципе, мы можем... А вот у Эдера нет боевого топора? Нет, нету, значит... Подождите, а у Эдера вообще... Ага, у него это и меча нет, получается. Ну ладно. Получается, нам ступени вниз снова нужно, да? Отсюда мы пришли. Да, ступени вниз. Как думаете, сколько еще этажей? Это 4-й. Даже не последний, только 4-й. Судя по всему, что... Судя по тому, точнее, что пирамида, она как бы большая. Так, здесь есть проходик, запомним. И здесь. И куча крови. Куча крови, ребята. Так. Аркебуза, меч, чешуйчатый доспех Роватай, граната, оглушающая бомба. Так, давайте гранатами и бомбами у нас пользуется вот этот тип. Наступил, получается, в эту черную слизь, и они повылезали. Покой для медитации. Что-то здесь еще есть? Интересно. Или постоять в этом месте. Кошка, короче, так поводять ляп. Саурипа. Саурипа возмущенно стрекочет. Он заметил нас. Возмущенно стрекочет. Ох, ребята, чувствую, сейчас будет весело. Полпаска ксаурипов. Так, ну что, Алот, настало твое время? Ух ты ж, блин.
началось. Ну, здесь куча всякого, что мы продадим. Так, и еще куча что можно пособирать. Воровская припарка. Если нанести на запястье и ладони, оно одновременно ускоряет разум, успокаивает тело. Плюс 2 механика. О, отлично. Так, подождите, вот это я сейчас даже прямо возьму, дам сюда. Вот так, это пригодится ему. Так, овощи птицам. Пистолет с жемчужинки. Короче, здесь у нас поселилась группа ксалриков. Молоток забила. Еще один труп, на котором мы видим меч хорошего качества, щит круглый и кольчужный доспех хорошего качества. Так, кольчужный доспех сюда, щит средний сюда и меч тайник. Так, давайте теперь наденем. Значит, средний щит. Хороший средний щит. Противникового персонажа плюс 1, отклонение щитом плюс 1. Так. Так, тайник. Почему вот оно в тайник не прикладывается? Что происходит? Непонятно. Интерфейс очень такой деревянный. Так. Здесь кольчужный доспех хорошего качества на главного персонажа надели раз. А здесь у нас какой? Доспех войны святого. Все. Короче, в общем, здесь понятно. Здесь мы нашли немножко лутса, и ради этого нам нужно было вообще сюда, видимо, и прийти. Ну ладно. Там у нас была, как помните, дверька. Здесь ничего нет. Нигде. Ну, значит, в эту дверку идем. Прям где-то вот здесь. Вот она. Опа. Ловушечка. Да давай же ж ты. Кстати, а ну-ка подождите, выведение мы можем только... Да, только в бою. Ладно. Все. Третья травма. Отлично. Такие некоторые ловушки мы умеем обезвреживать, ребят. Это замечательно. А эту, наверное, снова нет. Ладно. Так, давайте еще дальше отойдем. Айдером пойдем вперед. Проламывать. Все.
Кстати, у Эдера тоже 2 травмы, ребят. Здесь ничего. Что он получается сюда? Еще одна ловушка. Короче, я так понял, что здесь максимально выбрасывается. И, кстати, ловушка едкое облако помещено в тайник. Я видел, что есть проход наверх, но сначала хочу доисследовать все, что здесь. Так. Здесь у нас какие-то новые враги. Кто это? Моровой гнилус. Так, ну давайте сохранимся, да посмотрим, что мы можем с ними сделать. Отлично. Судя по толстому слою пыли, эти каменные плиты уже давно не использовались. Так, дубина, стилет, набивной доспех, темно-серый плащ, капюшон, масло притяжения. Эффекты плюс 2 блеф, плюс 2 дипломатия, плюс 2 устрашения. Так, ну это у нас сюда пойдет. Вот, капюшон пойдет у нас сюда. Плащ. Пускай будет тоже сюда. Все остальное просто забираем. Так, давайте посмотрим. У нее же у нее есть уже капюшон какой-то. Значит, капюшон пойдет не ей. Капюшон пойдет сюда, шерстяному нашему. Так, и плащик будет здесь. Отлично, так. Плоть носителя. Так, значит, здесь эти каменные плиты уже давно не использовались. Вот. А тут в воде полным-полно мелких личинок. Пока нам непонятно, зачем это нужна информация. Вот. Но у нас, судя по всему, жилье смотрителей. Ступени вверх. Покой для медитации. То есть мы, получается, не поднялись ни на какой этаж. Или мы поднялись, но снова опустились. Не-не-не, стоп, мы же остались на том же этаже, мы никуда не девались, точно. Все, я вспомнил. Так, мы наблюдаем. Указом былой королевы и волей стальной гороты правосудие должно свершиться. Стань на колени, Освальд, и ответь за свои преступления. Подождите, я могу заплатить. Вы все станете богачами, только отпустите меня. В общем, мы идем туда.
Притворяемся судьями и говорим, что этот суд незаконен, и вот уже мы их судим. Отлично, это как обычно выдал. Тебя обвиняют в кратном преступлении. Что ты можешь сказать в свое оправдание? Я не нарушал никаких клятв, честное слово. Вы поймали не того. Разве не ты предал свою родную страну, Аэдир, во время войны непокорности? Что? Но это же было 150 с лишним лет назад. Так, значит, ты признаешь свою вину? Нет, все не так, как вы думаете. Герцог Хадред не оставил мне выбора. Он заставил меня. Освальд из Аэдира, суд Ваедики считает тебя виновным. Вы просто безумцы, пожалуйста, нет. Надеюсь, перейдя в новое тело, твоя душа осознает ошибки, совершенные в этой жизни. Так, и сейчас он начнет его бить. О, понятно. Ребята, нет, так дело не пойдет. То есть прикольно, можно было дождаться, пока она его убьет, а можно было вмешаться. Но сейчас в этот раз мы, конечно, вмешаемся. Мне нравится такое разнообразие в заданиях и в их прохождении, ребят. Это действительно неплохо. Так, и вот мы, получается, побывали снова везде. Да, и снова оказываемся у этого момента. Но я думаю, что, ребят, сейчас мы серию закончим на этом. Потому что время, к сожалению, подошло к концу. Вот, чтобы посреди боя не прерывать, как вы понимаете, да. Вот, мы сейчас уже... А в следующий раз продолжим. И я надеюсь, что мы спасем Освальда. Посмотрим. Ну, на сегодня это все. С вами был Реторн. Спасибо за просмотр, ребят. Пишите комментарии, оставляйте отзывы, задавайте вопросы, подписывайтесь на канал. Ставьте лайки под видео. До следующей встречи.